Бригада наша с Башкирии едет на работу. Слушай, что-то мы вроде на одной машине говорили, до хрена машин будет. Мне кажется, там 4 человека всего едет. Как работать будем, Ёж? Не знаю. Здорово, пацаны! Едем в соседнее село на дискотеку. Едем на дискотеку со своей фанатекой. Едем с гаража угнав папину победу. Едем в соседнее село на дискотеку.